через века, через года. Помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью прекрасной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. когда началась война, я закончила 10 классов. Получила аттестат об образовании средней школы. 19 числа получила я аттестат зрелости, а 22 числа началась война. Нам объявили в 4 часа. Выступал Молотов. Это я узнала о том, что началась война. Ранним утречком шел дождик и говорила радио. Все люди остановились, конечно, слушали внимательно, уже плакали сразу. Вот мне было 17 лет, началась война. Наша эскадрилья стояла лабинской, это над Лобой. И решили сделать маёвку, что ли такое. Инструкторы там, жены, все. И вдруг пробегает, такой у нас был Канатовский Петренко говорит, что война. Мы не готовы были когда перед этим, за неделю до начала войны, было опровержение ТАСС. Нельзя было даже сказать, как это как, так, чтобы враги. В общем, мы были демобилизованы морально. Как в Германии, так и такие же ездим в гости. Такое, что, как? Это? А тут же у нас было, там, на Хасане победили, Монголии, потом в Финляндии сделали так, как будто мы там победили. Это, же рабочий класс поднимется. конец был будет. А вот этот Саша Шпитаков, Яшар, это, это, это это я. Он не намного старше, года два старше нас, но ну, он уже самостоятельно жил, шофером работал в клубе, И говорит, будет тяжелая война, будет плохо. Ну, началась война, первый день мобилизовали учителей всех и мальчиков, с которыми я училась в в десятом Тогда десять классов было. Люди, покуда сердца стучатся, помните какую ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет, помните. вы представляете, какие жертвы были. Много женщин погибло, а дети остались живы. И вот запомнилась одна женщина, лежала мертвая, возле нее девочка, семилетняя. Она просила, мама, вставай, потому что снова самолеты. А мама же не могла встать. Я стоял вот так вот по грудь, на ступеньке, и еще там старший сержант еще ниже стоял. Вот. А в это самое время мы слышим, стреляет немец. И так выстрел, ракета завыла, не ракета, а мина э, завыла, и где-то разрыв слышно, нам слышно. Вот. вот так несколько выстрелов, а потом выстрел, и ничего не слышно, не воет мина. Наверное, где-то упала. Ну, мы так переглянулись, так она в шести метрах от нас, а там куст такой рос. Как шарахнула, этот куст вес полетел. Осколки, вот все это самое, э, земля, ну в общем, взрыв такой, довольно сильный был. И, значит, я, значит, передо мной падает. Вот этот сержант, я сказал, ниже след. Я на него, а на меня падает то, что добро сидел. Я упал и ударился головой об окоп. Ну, думаю, наверное, ранило. То попробовал, крови нету, ну, значит, еще целый. Да. А лежит тот, что на мне не Думаю, уже ж взрыв произошел. Осколки уже не летят. Можно же и вставать. А он лежит. Я тогда попятился, смотрел, он лежит на значит, и в голову осколок попал. И кровь ручьем э, была. Но это мой первый случай встречи с таким ранением, с результатом войны. Я перебугался, я вам скажу прямо. Что делать, не знаю. Вот. Схватился бежать. Куда? А тут напротив меня э, старший дна несет ведро борща. И ему атака отрезала ногу осколком. И он на одной ноге держит той борщ. Я возле него поворачиваюсь опять к себе вокруг. Поднимаю его у него, кровь вот этот человек. Залило меня руки кровью. Вот, я достал свой индивидуальный пакет, хотел привязать. Где там привязать? Он намок, и просто бичом как это Я, я оторвал туда от кухайки рукав, приложил его и так просто примотал. Но пока все это я делал, прибежали санитары. А тот, который стоял ниже, сержант, лежит. Вытянули его. Целый. Везде начали смотреть. Вроде ничего. Разрезали рубашку, против сердца вот такая вот дырочка. Ну, мясо чуть-чуть развернулось, и крови не, не Вот. Так вот, за вот, вот это вот мина э, я остался целый и невредимый. И еще майор стоял, у меня весь рост. Ну, и тут, конечно, санитары этот уже... Э, тех раненых забрали, вот, а перевязали. Э, больше тут, я не знаю, где они дели, что, я, я, я старшина нет. А вот, вот, это первое было, так сказать, знакомство с э, результатом войны. И потом целые две недели у меня руки пахли кровью человеческой. Я лягу спать, а у меня... Запах этот. Вот. Ну, потом постепенно прошло. А потім я вже привик, вже кровь кров, пішов далі. Убивали людей, машинами вивозили із города, з городу, з кіровада, вивозили машинами в євреї у, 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 там, у кручі, машинами завалювали живіші. Страх, що робилося. Отак от і, і около церкви, де це обласна церква, тут стояли чотири вішальниці і висіли постійно вішальники. Хто тільки провинився, там їх вішають. Одним словом, дуже жорсто було, і потім почали відправляти в Германію, от стариків почали відправляти. Хто не хотів, вбивали. І так відправляють, От, якщо людина не може робити у Германії, там, їх на роботу відправляли, якщо людина не може робити, то її потім спалювали і страшне було таке. детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о а погибших помните. В селі. Діти поховалися по бур'янах, по полі кровом порозбігалися, а батьки залишилися, з коло триве в кругому селі, осталися Ті... батьки старенькі, вони батьків позабирали. Машина їздила, позабирала, корова реве, а мене батько заховав, аж на горішся під стріху. Ну і так пройшов номер, аби підпалили хату, то згоріло. Нас забрали, ну що курей брали, стріляли, курей брали, а тілку ночою батько зарізав і заховали тілку. Отакого було. Таке заховали ми тілку і з братом він щоб німцям не досталося. Та ми та їли отакого. дорогу мы ходили. А их ну, шеф, что там приш... скажет, что на дороге никто не работает. Она говорит, забирает в Германию. И нас 25-й год отставят. Отставят там месяц стики. Месяцев пять ходили каждый день, только суббота... в воскресенье не ходили, а то каждый день ходили на работу. И там же целый день, а 7 километров туда сюда назад, я говорю. Был Владичек предатель, председатель Всесовета, приезжал до нас, приехал и каже батькови, я ваше заявление порулось при вас. Сусіда розкуркуєний, каже, подав на вас заявление на расстрел. Подав на вас заявлення на розстріл. Я ось при ваших глазах, цей староста, староста весь хороший був, взяв і порвав те заявлення. І так людей, молі такі, що вчителів видавали, от, федоровських учителів, аж двох. В їх раді раді вони йшли, федоровських вчителів постріляли, видавали. партизаны считались у нас. Как раз бы я не смогла, а идти надо. Бо я не пойдешь тебе, это номер твой за у Вот. А она, а, а, это, каже, что так поздно пришло, чтобы побить. А там люди говорят, подивись, у ну, нее нога, она, каже, не смогла ходить. Друг возле моего окопа, заезжал танк. Смотрю, экипаж вытаскивает командира батальона с этого танка, раненого, окровавленного. Ну, наши пакеты мы сразу им оказываем помощь, а тут фельдшер подоспел Жуков более, оказал ему уже квалифицированную помощь. А Николай Петрович Чунихин ну, это же командир батальона, его надо спасать, потому что заменить же надо человека. Он тут меня снимает от этой точки и еще берет Шуру Леонькову и говорит, вы, девчонки, повезете командира при фронтовой госпиталь. Нельзя его оставлять, он истекает кровью, теряет сознание. Снова этот Антонов наш, наш шофер, мы на машине и держали его на руках. Почему? Чтобы вот это от тряски не, не можно. Но кровь просачивалась на наши руки. Это же было лето, но ему солнце засыхало на наших руках. И мы про, про, он по ржаному полю несся, я не знаю, с какой силой. Про какое-то расстояние мы проехали и деревня, и фронтовой госпиталь. Река вдоль но у нас деревня, в каждой деревне, во дворе солома лежит. И на соломе раненый боец. Я посмотрела, один, одни кричат, помогите, другие пристрелите. Невыносимо, выно, вот эта боль. Я... А мы, когда мы уже подъехали к этому госпиталю, то он уже потерял сознание, кровь же Она истекала кровью. Я что-то я сообразила, молодая была, быстро сообразила, что если мы оставим командира лежать на соломе, он же умрет, он не выживет, уже без сознания. Я а тут натянуты палатки и это операционные и врачи оказывают первую помощь. Я бегу в эту палатку, неистовым голосом кричу. Наш командир умирает, помогите. На встречу вышли два человека в белых палатах. Она говорит, «Где ваш командир. И его сразу взяли. Взяли, сделали операцию по грузе. А тут же стоят уже машины. Тут обработаны на машины и на санитарные поезда. Мы отправили Мера Шевченко, Александр Саша. Николаевич. Ну, а потом мы пошли э, посмотреть, есть ли раненые еще с нашей бригады. Нам кричат эти, один боец кричит, девочки, подойдите, вы не со 170-й. Мы подошли к нему, а он лежал без правой руки, рыдал, так плакал, говорит, девочки, я никогда уже не сяду в танк и не, не буду воевать и защищать Родину. Он так плакал. Ну, мы походили еще. Некоторые просили, пойдите, попросите врача, чтобы нам сделали помощь. А там за этой палаткой, куда край была яблоня, под яблоней лежали носилки. И на носилках лежали раненые женщины. Человек, наверное, 12, мужчин много. Их было меньше. И вот одна женщина мне бросилась с карту в глаза. Очевидно, она была врач, потому что она старше была тех, половина девчонок. Ее на плечо свисала черная коса. А ранена она была в спину. И в спину она была ранена. И почему-то рана ее была открыта. А потом я узнала, что такой метод есть. Это же лето мухи мухи вот это. И тогда рана заживает. Там уже черви были в спине. И тогда рана быстрее заживает после того, как вот это образовались от мух черви. Да, тогда быстро. И, очевидно, врачи вот этот метод применили. И они, бедные, лежали, стонали, и никто не звал нас, ничего. Встречайте трепетную весну, люди земли! Убейте войну, прокляните войну, люди земли! Мечту пронесите через года и жизнью наполните! Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните! Это ясно-кишиневская операция. Дальше продолжаем освобождение Румынии, Венгрии, Югославии и Верхней Австрии. Город Энц. С трех букв Энц. Это 70 километров от Вены. Так. Вот там первый я Николай Петрович Чунихин скомандовал. Пушки зачехлить. Победа впереди американ... третья американская армия. Встретились с этими американскими войсками. День Победы. Так закончилась война. Война закончилась в 1945 году. Я в это время еще был в Александрине. Вот. Ну, как раз все легли отдыхать. Когда слышим стрельба, скакаем все. Узнаем, что закончилась война. Ну тут целуемся, танцуем, обнимаемся. А радость очень большая была. Ну, на, на, второй, на, второй, день собрались жители в Александрии, выстроены были все танки. Мы строим танкисты. Прошли перед командованием нашим, был обед, праздничный, выдали 100 грамм боевых нам и разрешили, кто не идет наряд, идти увольнение, кто куда хочет. Мы собрались, группа, человек шесть, наверное, и пошли в село, по-моему, Войновка. Ну, недалеко там село было. И там уже с девчатами познакомились уже, гуляли там, отдыхали.